And I want to introduce myself. As you may know, меня зовут Роман. And if there will be problems with understanding some terms, we can easily switch to Russian or Kazakhsha, без разницы, и будем очень гибкими. Вот. Let's talk a little bit about Python. Why use Python? And why it is cool? Why you should learn programming? As Steve Jobs said, programming or developing is about logic, is about the way of thinking. And it's not necessary to you to have any kind of level in computer science, just to touch it, just to feel this world. It is a convenient way to start something new to make your life more interesting. So today I have a plan to have a pet project. We'll make a pet project by ourselves, and you'll have a homework. And it will depend on your maybe fantasy, maybe it will show you, it will show me first the way of your thinking, the wideness, the broadness of your way of thinking. Okay, let's start. Today I'm gonna start with some terms to clarify something. In programming, we have a variable. What does it mean? A variable is a keyword. For instance, age. And every variable has a value. For instance, I am 32 years old, age 1. We declare a variable that holds the value 33. First name. On last name, then if you'll type these variables, first name, yeah, you'll get the value itself, last name. This is it. You can print this statement like this. S is years old. First name. Last name. And age. Okay, Roman Khomet is 32 years old. Now you're familiar with the term variable. A variable stands for key and value. Key is a particular name, and value is something that our key stores. Next. We have a type. As you may know, every variable has its own type. For instance, the age type is integer, and the first name, it is a string. And another type, we call it dictionaries. For instance, let's say countries. Let's say USA. Let's say it holds the keyword USA, it holds the capital name, Washington. DC. Let's say Kazakhstan. Not Sultan.
Okay, we have our dictionary and how to print it, how to get the capital of Kazakhstan. Well, first off, you can just print it. And you'll see the whole bunch of our keys and values. And how to get Kazakhstan. Ta-da! You have your dictionary, you have your key name, and it prints the value that it stores. It's all about our terms. Okay, let's start. These are the prerequisites that you must know before our workshop. But I'm gonna share my another window. Okay. Do you see the white window? We see only one half of it. We can't see the okay. Half of it. Application window, American corners, share. Do you see this window? You can see the hello world, upload, Flask, and etc. The keywords. Please answer someone. We can see the top of your screen. Okay, let's start. In all the worldwide internet, we have another term, two terms. First, host. For instance, let's say American Embassy. American Embassy. Oh, come on. Ah, that's it. Okay, we have a host. In this case, the host is kzembassy.gov, and we have some routes. In our case, it's visas and travel tourism. Let's divide it into two parts. Let's make a host. Yep, and let's show the route. In our case, we have two objects, host, which stores the site name kz.embassy.gov, and next one, we call it route. In Russian, we say it routing. Yeah? And it is another prerequisite term to start our workshop. Today I'm going to show you how to make, develop an application and how to deploy it to the hosting. Why we should deploy an application to hosting? To show everyone, to show our friends or the entire world the stuff that we have done. So every programming language starts with Hello World lesson. In our case, we have a route. We call it the home route. Yeah, if you enter
this kind of road, www.amazon.com.about. The home road will be amazon.com. And about road is another page, okay? Let's start maybe 1 minute. Where's my Zoom? Okay, guys, can I share two screens, two windows? It is not that easy for me to switch between them, and you will see both of them. Давайте я буду показывать два экрана. Вам удобно видеть? Yes, everything is fine. Очень мелко, okay. Кстати, а так, в принципе, очень нормально. Мелко, да? Да, а так нормально, в принципе. Окей. Давайте тогда переключусь на браузер. Let's see. I've started my application, and I want to show you how to get it from browser. Okay, we have an application, Hello World. It has a home route, and it shall return Hello World stream. Okay, let's start it. Oh. Hide it. Okay, this screen. И, Роман, вас не слышно и не видно пока. Роман? Роман, вас не слышно.
Do you hear me now? Теперь должно быть слышно, потому что я настроил больше поломок, не должно быть. Теперь слышно. Окей, вы теперь должны видеть экран на браузере, где есть список валют. Окей, видно? Okay, guys, let's say that we want to make an application that shows us the current rate of currencies. For instance, you want to know the cost of Russian ruble, about the cost of Japanese yen, and etc. Let's say that we want to retrieve to get these values and make our own application to show it to the world. On my screen, you can see the dictionary, as we had covered before. And it stores a key, a particular key, and a value. Key stands for the shortcut of the currency name. For instance, Japanese yen, Russian ruble, and US dollar. And the value is current rate of these currencies, depending on euro at the moment. Гульназ, дайте знать, не слышно, да, меня? В таком темпе нормально будет? Я думаю, мы этот темп возьмем и больше не будем тормозить. Все, окей. Ребята, если кто не понял, мы будем делать приложение, которое будет показывать нам текущий курс валют, разных государств. Это первый application. Второе, the second one, we can make something about cats or dogs. Okay? To make something, to make an application, we need some data to show. We have an open public API that gives us, provides us current currencies, current rates of the from banks. Okay, let's see how to use it. It has a public API and gives us an URL, and that's it. It shows us the current currencies depending on euro. Let's say you want to list it depending on US dollar. Okay, you can see US dollar rate $1, no, per $1, Japanese yen 104, Russian ruble 74. Okay, what shall we do? We're gonna make a request to this public API and show it in our application how to make it. Let's get the ball rolling. I'm gonna show you my idea, как мы говорим, да? As we covered before, we have roads. Road means that something that goes after the host name. For instance, Almaty.kz, home, Almaty.kz, parks, Almaty.kz, about. And these keywords, about, home, and etc., we call it roads. Let's say we want to make a road. And have access with the keyword exchange. Okay. In programming, we have a keyword, we call it function. To declare a function, there is a keyword def in Python, and everything you want to name it, for instance, get exchange rate. Okay, there's gonna be a list of rates. At the moment, we have nothing in this road.
exchange. Okay. But anyway, I'm gonna show you. Exchange. Okay, at the previous page, we had Hello World, and now we have there gonna be a list of read. Nothing special, another road with another response. We have a string response. Let's say we want to list these rates and list the cost of every currency. What shall we do? Well, first off, we need to get the URL, the address of the public API. Let's say API URL. As you already may know, API URL is a variable. We called it API URL that stores a string. As I showed you before, first name Rawan, last name Promet. In my case, I store the entire URL that gives us the list of rates. Okay. How to explain you what shall we do? It's kind of something like that. Python will take the URL of the public API and just paste it into the browser and shows us and retrieves us the response. То есть, о чем это? Давайте представим так, что Python вместо нас возьмет этот URL, вставит его в браузер, и все, что браузер нам ответит, он вернет нам в какую-то переменную. Let's say we have a response variable. It must get something from this URL, for instance, get, yeah? API URL. But in order to get something from a particular host, we need an instrument. In our case, we have the library. We call it requests. Let's say requests dot add some comments. You may get something. You may post something. And you may have another bunch of methods that you will use day in and day out. Let's say request get API URL and check it. Okay, I'm gonna make the request. And we see the response. I have one question, please. Okay, come on. You mean check it? It's a checking about syntaxes of comments. No. I mean, in another window, I just copy paste this particular route exchange, and dig it into the function. I mean, ask. Can you see the red dot? Yes. Yes. We stop it at this red dot in order to show you what holds the response variable. Скажем так, я зашел в Exchange route. Давайте я так покажу сначала. I'm gonna show you from the scratch. Okay.
Sorry, guys, мне немножко непривычно, поэтому я думаю, мы сейчас разгонимся, и в середине будет более или менее. Но приложение вы сделаете прям настоящее, которое можно показывать своим друзьям. Окей. Okay, in order to check it, I just make a request. Exchange. Okay. And it shows me the value of the response variable. Okay, every request has its own response code. I mean, whenever you get a URL, в любой момент, когда вы берете какой-то URL, делаете запрос, у него есть код, статус код, то есть который говорит вам о том, что произошло что-то успешно или какая-то ошибка, да, получилась. Если у вас 200, if you have 200, it says that everything is okay. Another number, not 200, maybe 400 and 500, it says that something gone wrong. Теперь, this request holds this kind of value. Если посмотрите, есть у нас здесь текст внизу, да, синим, it covered with blue. We have rates, we have the keywords, we have the values of every currency. What can we do? What can we do with it? Well, we can take it and show it in more beautiful way. Let's say, давайте мы покажем его более красиво, да? Ребята, в программировании есть такое, что любой запрос, который вы делаете, вы должны проверить, успешен он или нет. Чтобы проверить, насколько успешен этот запрос или нет, нам нужно проверить его на статус-код. In order to check it, we shall make this kind of movement. We'll take the response variable, we'll check the status code, and let's say if response that status code is 200, everything is okay. Else, something gone wrong. In this case, we cover another thing, another statement in programming. В программировании есть такое понятие, как if statement. То есть в обычной жизни вы встречаетесь с этим statement'ом очень часто. Например, если сегодня дождь, я надеваю жакет. Если дождя нет, то я надеваю там майку, да? В программировании то же самое. Мы переводим это в виде кода. То есть в нашем случае, если у нас запрос был успешный, мы должны с ним что-то сделать и обработать. Если запрос не успешный, то мы должны правильно человеку показать, что ну, запрос там поломался, давайте попробуем еще раз. Например, все знаете, да, что есть некоторые формочки, там, которые позволяют получить на госорганах там, 42 500 там, тенге. Вы делаете некий запрос, получилась какая-то ошибка, да, если разработчики, программисты не обработали эту ошибку, то вы ничего не понимаете, какие дальнейшие действия делать. Мы не такие, мы хорошие программисты, мы хотим оповестить нашего пользователя, что получилось что-то не так, давайте попробуем немножко по-другому. Okay, let's say we have a URL, we made a request, and we got our response from the public API that provides us the currency rates. And we must check the proper response. Okay, let's say if response status is 200,
We're gonna make another variables, for instance, rate. Result, as you may know, is a dictionary that holds some keywords, for instance, rates, current date, and base currency. Давайте, если что-то пошло не так, мы говорим, что result нам, да, not, то есть это, ну, ничего. Okay, let's debug it again. Давайте проверим еще раз. В этих переменных у вас должны содержаться нужные values, да? Поехали, перезапускаем. В параллельном окне я зайду в этот роут, не хочу переключать. И вы увидите правильный ответ. Так, base currency, base. Окей, okay, смотрите, ребята, у вас есть один response, который хранит в себе служебные некие данные и сам текст. В текстовом виде у вас есть ответ от этого public API. А мы хотим сделать из них отдельные переменные, чтобы было легче ими управлять. То есть у нас base currency, содержимое это евро, текущая дата это, 3, допустим, 7.31. Не то, что текущая, а последняя дата, на которой они были созданы. И у нас есть dictionary rates, где у тебя, where you have a key, key that stands for currency and the value, the price of current currency. Окей, давайте все это красиво нарисуем в браузере. Чтобы это все красиво нарисовать в браузере, у нас есть такое понятие, как templates. Я вам открою браузер и покажу одну деталь. Let's say I have this site. Okay, as you can see, guys, we have a title, we have a menu, we have some pictures, and how to make it beautiful, how to show you in a proper way. Как это все сделать? Для таких методов у нас есть так называемый гипертекстовый язык маркировки HTML. Если вы правой кнопкой браузера сделаете в Chrome inspect, да, инспектировать, вы можете увидеть внизу некие теги. You can see the tags that builds us the entire page. Например, for instance, this, this title. То есть у него в этого тайтла есть некий тег, называется href, то есть, который вам говорит, что это ссылка. У вас есть, допустим, меню. В меню есть некий лист, да, UL, LI. То есть вы видите, что это некий листинг. Сейчас мы с вами в таком же методе также красиво должны наш currency rates вывести на экране. О чем я это говорю? Что есть некий вспомогательный язык HTML, который нам нужно покрыть, но в минимальном объеме. По мере того, как мы закончим наш pet project, у вас будут некие базовые знания. Да? Смотрите, сейчас мы можем сделать как? В этом нашем респонсе вместо текста «There gonna be a list of rate» давайте вернем base currency, да, допустим. Пусть он нам скажет, что у этого запроса base currency там US dollar или евро. Давайте запустим. И посмотрим на экране.
Okay. Окей, зашли, и мы вернули евро, но данные какие-то неполноценные, да, давайте сделаем из него красивый HTML-лист. In order to make it, we shall use some HTML tags. Not just use it, we're gonna render it in a beautiful way. Смотрите, guys, в Питоне есть такое понятие, как пакеты и утилиты, да, которые мы импортируем на самом верху. Для чего они нужны? Программисты — это такие люди, которые вам заранее сделали очень много вещей. We made a bunch of things to make your life more easy, to make your life easier. То есть, чтобы жизнь ваша была легкой, многие такие простые вещи, они уже реализованы, и вам не нужно в них вникать, да? Одно из них — это рендер или отрисовка вот этих HTML-страничек. Чтобы отрендерить, нам нужно сделать from task import там, render template. Да? Что он делает? Он берет некий HTML-файл, который мы с вами создадим прямо сейчас. Давайте мы создадим его в папочке templates. Давайте скажем, пусть будет внутри Exchange. И сделаем HTML-файл, назовем их rates. По умолчанию во многих редакторах или в интернете вы можете найти, если загуглить, HTML snippet или HTML template, и вам выдадут вот такой вот список, да, команд. Допустим, у вас есть HTML, head, title и body. Все, что нам нужно вынести, это будет в body. Например, давайте мы выведем в HTML страничку и покрасим ее в какой-нибудь цвет. Наш currency. Теперь. Да-да. Кто-то что-то сказал? Минутку. Exchange template. Page data HTML. Давайте проверим сначала. Guys, sorry, я ужасно торможу, это мой первый такой воркшоп, поэтому, надеюсь, там вырежут и будет все нормально. Окей. У нас есть некий template, у нас есть некий HTML page, где мы должны что-то отрисовать, окей? Okay? Давайте запустим. И проверим. Сейчас в браузере, если я обновлю, вы можете увидеть, ну, та же самая надпись header, но если посмотреть в исходный код, то он у нас не просто страничка, да, а некая HTML-страничка, которую мы можем вывести красиво. А теперь давайте идем наводить красоту и познакомимся еще с одним стейтментом. Смотрите, what we have done so far. We learned about the variables, we learned about how to make a request to every host you desire. То есть у нас есть API URL that holds the string value. We have a response variable that holds the answer of the request. Yeah. We have covered the if statement. Which means if
I made something. If weather is rainy, I get my jacket. If it's not, I get my t-shirt. In our case, we just compared the response status code with the 200, which means that everything is okay. And otherwise, the result is none. Okay, let's see. We have our response, and we shall pass it to the template. Чтобы передать ее в наш template, нужно объявить еще какую-то переменную, да? Допустим, скажем так, content назовем. И передадим туда наш result. Теперь, эта переменная, this variable content, мы можем оперировать ею в этом template. Например, давайте сделаем так. Date. Data. У нас content. Date. Okay. И сделаем, давайте, ее, допустим, жирной. В HTML есть такой тег B, which stands for bold, то есть жирный, да? И есть тег I, which stands for italic. Сейчас вы видите, как это все выглядит. И давайте скажем base currency. Пусть будет даже bold, and let's say... пусть будет italic. Теперь у нас заголовок, есть date, есть base currency. Теперь нам нужно красиво вывести это в виде листа в браузере. Что мы делаем? У нас есть некая переменная rates. Мы с вами до этого прошли if statement. То есть если что-то так, сделай так, otherwise сделай немножко другое. Мы... взяли переменные date and base, окей. Но у нас есть dictionary, который состоит из многих key values. Как нам пройтись по ним one by one, да? How to iterate it one by one? Well, in programming, we have something that we call for statement. For instance, let's say we have... content, rate, which is dictionary, as you may know. But we shall iterate it one by one. And for that, we take the key value. Let's say not key, let's say name and cost in content. Так, минутку. Хоп-хоп. Content rate, items, let's say items. Сейчас я наберу код, и по мере того, как он будет выполняться, вам будет понятно, что и как, и почему это так отрисовано. Но дайте мне немножко времени для этого. Слова. Поехали. Теперь, смотрите, мы сделали for name, cost, in content, rates. Теперь мы к key и value можем обращаться как name and cost. Да, например, давайте выведем жирным сам name. И скажем, он там стоит italic. Столько. И запустим.
Теперь в моем браузере вы можете видеть, что-то выделено жирным, а что-то выделено италиком, то есть курсивом, да. Но это все некрасиво. Мы видим date, видим base currency и видим список того, что мы с вами накидали so far. Окей. Давайте из этого сделаем лист. В HTML, как я вам показывал в меню, есть такое понятие, как lists. И она делается вот так. UL. Открывается и закрывается. И сам лист на каждый item. Ребята, если есть вопросы, комментарии, говорите, пожалуйста. Мне нужен некий фидбэк, чтобы... А вы могли бы окно бы поставить, где вы сейчас именно лист делаете? Мы просто сейчас... Окно? Я, к сожалению, у меня два экрана сейчас стоят, и я не умею их модерировать. Окей. Поехали, я их сохраню и посмотрю в браузере. А вопрос, а почему именно поэтому в основном же такие действия делают на PHP, если мне так не, ну, если мне так, как мне известно? Просто. Да, я вам объясню, почему. Наверное, у нас вот первый application, он подходит к концу, там потом будут котики, и расскажу, почему именно Python, почему преимущество именно у него. Окей? Сейчас наша задача с вами вот эту вот application доставить до продакшена. То есть продакшен имеется в виду, у вас есть свой хост, hostname, у него есть URL, и вы можете им спокойно шерить, дописывать код, пушить и доставлять до продакшена. Да? Давайте дойдем до этого, потом посмотрим, почему именно Python. Вы сейчас можете видеть на экране, да, по-моему, у меня есть лист этих currencies. Вам видно? Да. Вот смотрите, что мы с вами сделали. Мы взяли некий публичный API, сделали запрос на этот API и отрисовали так, как мы хотим. В принципе, все приложения, которые есть на Android и iOS, они примерно работают по такой же схеме. Например, у вас есть Instagram, и у вас есть некие фотографии, тайтл к нему, комментарии, описание и так далее. Ясное дело, что они хранятся в неком database, где-то в облаке, да, где-то на серверах. Но что делает вот это вот приложение? Оно входит в этот свой API и говорит по такому-то нейму, допустим, name, да, Rawanski, это название моего инстаграма, пожалуйста, возьми мне информацию личную о нем и возьми мне, пожалуйста, там последние там live stories, да, посчитай мне с какой-то колонки, с database, и верни мне, пожалуйста, сколько у него там лайков. То есть приложения, они работают примерно таким образом. У вас есть некий API, вы делаете request, запрос, вы парсите эти данные, парсите, имеется в виду, берете, retrieve делаете и отрисовываете красиво. Вот в этом и заключается сама работа с API, да, если вот прям грубо обобщить. Сейчас мы с вами что сделали? Мы покрыли такой метод работы с API. Когда у вас есть некий публичный API, когда вы делаете по нему запрос и возвращаете его там, в нужном вам виде. У меня с этим application, PET, именно по currencies, почти все. Единственное, давайте наведем некий марафет, сделаем его более красивым и сделаем его динамичным. Под динамичным я подразумеваю, что сейчас у нас currency, он рассчитывается по евро, да? То есть на основе евро. Давайте мы будем передавать ему некий параметр в нашем роуте, по которому мы можем менять динамически, да? Относительно US dollar, относительно Japanese yen, относительно там российского рубля. Для этого наш так называемый фреймворк, он позволяет передавать в роуте currency base, да, переменную назовем. И вот эту переменную мы можем передать в саму функцию. И все, чтобы вы не написали у себя в приложение, допустим, www, exchange, там, kz, exchange, us dollar,
вот эта вот US dollar, она будет передаваться вот в переменную currency rate. Теперь этот pre-public API, P-Exchange API, что он может делать? Он может нам возвращать цены exchange в зависимости от того параметра, который мы с вами передадим. Передадим мы вот что. У него есть некий base и там US dollar, да, допустим. Но мы хотим сделать это динамично. Чтобы сделать динамично, мы склеиваем две строчки. То есть base, host плюс currency base. В итоге, если у нас в currency base прилетит US dollar or там, Japanese yen, то в конце у вас будет примерно вот такая строчка US dollar или там Japanese yen. Меня слышно, ребята? Что-то я попал. Да, слышно. Окей. Смотрите, давайте сделаем так. Currency base запускаем и посмотрим в нашем браузере. Следующий проект, он намного короче и более красивый, поэтому немножко потерпите, пожалуйста. Окей. Exchange. Передаем, допустим, US dollar. Exchange у нас уже нет. US dollar. Теперь вы видите, что base currency у нас US dollar, и относительно него у нас все currencies, да, они выстроены. То есть 1 доллар стоит 1 доллар, в рублях он стоит 74 рубля, 1 доллар, да. Допустим, Japanese yen и так далее. Японский yen стоит, ну, японский yen и так далее. Там в рублях он стоит там 70 копеек. И, в принципе, готово. У вас есть свой pet-проект, который может показывать цену. Теперь, что можно сделать похожее? Вы можете взять некий публичный API с погодой и передавать туда города Казахстана и красиво отрисовывать их у себя на страничке. Что вы можете сделать еще? Есть некий Pebrick API, которые говорят о количестве зараженных, о количестве выздоровевших или скончавшихся от коронавируса. Этим Public API я с вами поделюсь в комментах. Вы можете сделать pet shop, который показывает текущую динамику по COVID-19. Вот. Это по exchange rate. Еще есть... Давайте я вам покажу. Есть очень такой няшный API. Называется DogSEO, Dog API. Что он делает? Он предназначен для обучающей цели, да? То есть вы делаете некий рандомный запрос по вот этому адресу DogSEO API Breeds, там, Image Random, и он вам отдает вот такой вот response. Почти то же самое, что и мы делали, да, но вместо rates у вас есть некий URL на собачку. Например, возьмем вот эту собачку. Перейдем, и вы видите некую собачку, да. Если мы обновим, он скажет, вот я вам еще одну собачку дал. Давайте мы сделаем с вами что? Сделаем запрос в этот public API и просто отрисуем эту собачку на экране, во весь экран. Что для этого нужно? Как вы помните, для этого нужно всего-то ничего. Для этого нам нужно... Давайте сделаем еще один route. Назовем его просто dog. Да, и объявим некую функцию getDog.
этом случае сейчас он должен вам вернуть просто страничку с текстом random dog. Но мы же должны красиво отрисовать, что для этого делаем. Для этого заводим какую-то переменную, допустим, API URL. Dog. И передаем ей вот эту вот строчку, да. Но, опять же, как вы помните, что нам нужно сделать? Нам нужно сделать некий request, достучаться до вот этого роута и взять его содержимое. Для этого мы, ну, копируем все, что есть наверху, то есть берем некий response, делаем request, и, как вы помните, в браузере у него должен быть примерно вот такой вот response, то есть у вас есть status success или error, в случае ошибки, да, и у вас есть некий message. Message – это key, value у него URL для некой картинки. Что мы делаем? Опять же, проверяем на статус-код. Если все окей, ребята, давайте мы возьмем результат этого респонза. Если нет, то давайте скажем, что ну, что-то пошло не так. Вы наверняка понимаете, что сейчас мы будем делать render template. И нам нужно создать некую HTML-страничку, да? Давайте пусть это будет просто dog. Dog.html. И HTML вам обучаться ему не обязательно, мы можем сделать вот что. В браузере, в Гугле давайте наберем. Я вам просто покажу пример, как нужно делать тот или иной поиск. Да? Вы как разработчик не можете в голове все хранить, но самое главное делать правильный поиск. Допустим, HTML, image tag. Вот, у вас есть некий темплейт, и вы заходите и говорите, о, окей, image tag, давайте мы его посмотрим, как он выглядит. То есть у него есть некий тег, вы его просто копируете и идете в свой редактор. Да, давайте мы его ставим вот сюда. Как вы видите, у image tag есть некий URL, в который мы должны передать все, что мы получили от нашего API. Давайте мы его сюда передадим. Пока он пустой. Нам нужен наш template dog. И передадим туда, допустим, переменную dog. Идем в наш dog.html. Передаем переменную dog.message. Почему message? Потому что, как вы помните, в самом API, который нам предоставил dog.seo, у него есть всего два keys. Это такие message и status. То есть, соответственно, если мы сейчас отрендерим и перейдем по вот этому роуту dog, то у вас должна появиться собачка. Сейчас мы ее проверим. Сейчас вы должны видеть экран, где у меня, если нажать F5, рандомно будет показываться некие собачки. То есть, что сейчас делать при каждом обновлении наш код? Он берет наш URL, который предоставил наш public API dogs.co и делает запрос на каждом обновлении. И при каждом запросе у вас выходит рандомный URL на некую фотографию собачки, которую мы успешно обрабатываем и показываем на экране. То есть, что можно сделать с такими знаниями? Опять же, вы можете найти некую публичную базу чего угодно. Это может быть, допустим, список популярных кино, популярных альбомов, допустим, рэп-исполнителей или там песни Kanye West и так далее.
сделать запрос на этот API, получить голый ответ в виде некого dictionary и красиво его показать на экране, да? И, в принципе, ваше приложение готово. Но чтобы ваше приложение увидело свет, вам помимо разработки нужно сделать еще некий такое понятие, как deploy. То есть есть некий сервис, их на самом деле очень много, он называется Heroku. И хорошо, если вы зарегистрируетесь, потому что вам он очень поможет понять сам смысл всего веба, да? Что он позволяет делать? Он позволяет вам ваш код загрузить именно в сервер и дать ему публичный доступ. Например, заходим в Heroku. Я уже авторизовался. При авторизации у вас должна быть такая страничка. Делаем New, Create App. Называем App как угодно. Например, Currency. Currency and dog. Делаем create API. Все, у вас, в принципе, все готово, да? Осталось только загрузить его на сервер. Чтобы загрузить на сервер, на сам Heroku, Heroku предоставляет некие инструменты, которые описаны здесь пошагово, да? Вам нужно авторизоваться, сделать некий логин, перейти на проект, набрать некие вспомогательные команды и сделать там git push Heroku master. После этого у вас ваше приложение, оно будет доступно по некому URL. Давайте я сейчас сделаю, не буду затягивать время, сделаю это быстро и коротко расскажу, что мы с вами проделали, чтобы получить доступ на production. Окей. Пам-пам. American Corner Workshop. Окей. Смотрите, что я сделал, пока вы не видели. Heroku, он у вас просит указать версию Python. Для этого вам нужно создать, даже не то, что создать, вы можете скопировать из моего репозитория, куда я вам скину линк, скачать файл runtime.txt, указать версию Python. Почему? Чтобы Heroku узнал, какой пакет, какой софт вам установить. Также Heroku просит некую команду, да, по умолчанию. Вы его тоже можете скопировать, чтобы он знал, как запускать ваше приложение, то есть proc файл. Нужно указать requirements.txt. Что такое requirements.txt? На самом деле мы с вами только что работали с двумя так называемыми пакетами. Это Flask и requests. В app.py вы можете видеть, что я импортировал requests и импортировал что-то из Flask. Это так называемые пакеты или утилиты, которые дают вам готовые инструменты, чтобы создавать роуты, делать реквесты и так далее. Без них именно наше приложение не будет работать. Допустим, вам нужно работать с некой графикой, да? Для этого вы устанавливаете пакеты с графическими утилитами. Нам нужно указать в этом requirements.txt всего, ну, то есть вот пакеты. Так, что еще? Да, вроде, в принципе, все. Давайте я попробую при вас сделать API, наш application, и его доставить до продакшена. Так, у Heroku есть свои команды. Сейчас сделаем.
То есть, смотрите, я сделал некий push, и этот сервис Heroku, он говорит, ребята, вот смотрите, ради вас я делаю, для вас делаю, создаю application, устанавливаю некие пакеты, которые вам нужны для работы вашего приложения, и весь список, bunch of packages that you may see on my list. Переключаюсь с языка на язык. Так, окей. Теперь, если на экране видно, то Heroku мне говорит, что по адресу, по хосту currency and dog heroku.app у нас, heroku.app.com у нас поднялось наше первое с вами приложение, да, наш проект. Вот, что теперь нужно сделать? Нужно перейти по этому адресу и проверить наши роуты, работают ли они правильно. Ребята, скажите, меня кто-нибудь слышит? Просто я как будто в пустоту говорю. Да, конечно, точно. Окей, ребята, да, мы уже заканчиваем, но мне кажется, когда вы будете это делать самостоятельно, вам будет очень-очень-очень интересно. Вот. Смотрите, это мой адрес, который Heroku нам сделал, то есть currencyandog.heroku.com, и на главной страничке у нас есть Hello World. Мы его так и оставили, да. Теперь, что делаем? Переходим по нашему роуту Exchange. Если вы помните, мы передаем туда наш currency. То есть теперь в интернете, в мире, помимо нас с вами, да, то, что помимо меня, который разрабатывал это, любой человек, пройдя по вот этому URL, он может видеть ваш application, ваш pet-проект. Допустим, давайте поменяем любой. Допустим, что у нас здесь? Давайте русский рубль сделаем. Вот тут курс относительно рубля. Чем это хорошо? Любой человек, которому нужен некий такой сервис, он приходит к вам и смотрит. Например, у нас есть такой сайтик, как курс.kz. И ясное дело, что он сам не может эти данные каждый день или ежеминутно, ежесекундно обновлять, запрашивать у ребят, ну, у разных эксченджев, у обменов валют, их сегодняшний курс, да, что они делают? Они работают, скорее всего, с их API. То есть они садятся на контракт с этими компаниями, которые вы видите там с левой стороны, и у них есть такой же URL, куда делает курс KZ некий request, и красиво вот так вот вырисовывают на страничке. То есть к чему я это клоню? Если у вас есть некий public data, да, данные, если у вас есть некая фантазия, как ее можно монетизировать, то у вас все инструменты на руках, да. У вас есть Python, у вас есть Flask приложение маленькое, и у вас есть некий request утилита, которая делает запрос, вам осталось лишь красиво это отрисовать и показать миру. Окей. Это наш первый, да, некий проект. Давайте второй, это Dark. Мы переходим по этому роуту, обновляем и видим результат. По-моему, у нас есть чатик с вами. Да, вот я его вижу. Давайте, I'm gonna share it. Поделюсь с вами линком, чтобы вы понимали, что не только я могу это видеть, а весь мир. Один линк и второй. То есть у нас два наших предпроекта, которые уже реализованы, которые уже на продакшене. Вот. Давайте теперь коротко резюмируем. Надеюсь, всю вот эту лажу, где там, может, вырежут ребята и так далее. Реально мне непривычно, но я вам расскажу, что вы можете сделать с этим. Во-первых, почему Python? Почему не PHP? Почему не там, Ruby on Rails и так далее? Потому что это очень интуитивный язык, у которого порог вхождения очень небольшой. Под порогом вхождения я имею в виду, что вы можете ему очень быстро научиться. В нашем с вами случае, что мы сделали? Нам нужно было понять, что такое переменная, что такое dictionary,
что такое route и как делать request. Всего-навсего с этими знаниями мы смогли построить два мини наших пэт-проекта. Плюс вы увидели синтаксис таких понятий, как if statement и for loop. То есть if statement — это, как говорил Билл Гейтс, if the weather is rainy, I'll wear my jacket, otherwise I'll wear t-shirt. Вот. И for statement — это когда вы некий список проходитесь по некому списку. Если научиться ему на питоне, то на любом другом языке вам будет как бы расплюнуть, да? Вот. К чему вообще выбор pet-проектов? Потому что изучение любого языка программирования намного легче дается, когда вы придумываете некий pet-проект и уже работаете на нем. Почему? Потому что, зарывшись в документацию любого языка программирования, вы можете очень долго на нем сидеть и демотивироваться. Но когда же вы видите, что это очень легко и не видите некий фидбэк на глазах, что вы можете отрисовать приложение свое и задеплоить, то ну, это на самом деле мотивирует. Да? И моя цель была, хоть там как-то коряво сделано, показать вам, что программирование — это не так сложно, и в том числе, в частности, Python — это не так сложно, и им может заняться любой. Теперь, цель вообще самого программирования — это облегчать жизнь людям. Как вы наверняка видели, тот же самый Heroku. Раньше, если деплой приложения в сеть было очень сложно, да, вам нужно было куча настроек делать, там какие-то регистрации дополнительно делать, то Heroku вам это облегчило в пару кликов. Мой посыл к вам какой? Взять этот код, который я наверняка вам через девчонок скину на репозитории, посмотреть его, модифицировать, ничего писать с нуля не надо, потому что программист — это такой человек, который берет что-то готовое и модифицирует. Вот. И сделать запросы на другие public APIs. Список я их тоже скину. Там есть и про Netflix, и про бизнес, там, cases, да. Есть свободные данные по COVID и так далее. Попробуйте это все отрисовать, как вы видите, да, как вам кажется красивым, и зарегистрируйтесь на Heroku. После того, как вы зарегистрируетесь на Heroku, там, в принципе, все понятно, они сами вас поведут за ручку, возьмут и скажут, как вам деплойнуть, релизнуть ваше приложение. Вот, ну, на этом у меня, скорее всего, все. Вообще, первый опыт такой у меня, поэтому немножко торможу. Но советую вам послушать подкаст «Code and Coffee» от «Колеса Групп», где мы только с Кристиной, с хостом, и где я вообще не торможу. Там есть некие blueprints, некие паттерны, как изучать что-то, не только программирование, да, и как, в частности, изучать Python, чтобы этот мир вам был вам легким. И напоследок, очень важно иметь ментора в ваших первых шагах. И для себя я взял некое обязательство в течение, допустим, месяца, если кто-то захочет сделать этот homework с pet-проектом, вы можете всегда писать мне в Telegram, и мы с вами, с каждым из вас, сделаем ваш pet-проект, который вы хотите. Вот, на этом у меня, скорее всего, все. И если будут вопросы, я на них отвечу. Если нет, то, ну, не отвечу. Можно вопрос, пожалуйста? Давайте. Вот, касательно, у меня немного чуть-чуть, ну, в сторонку я отхожу. Мне вот, я сейчас питон только-только начинаю изучать, мне для автоматизации сетевого оборудования, там, ну, скрипты, там, бэкапы прописывать и так далее. И вопрос в том, что сам скрипт, допустим, напишу, а где его прогонять, там, в плане того, что где-то на Unix-овых каких-то платформах, ну, там, Ubuntu, либо CentOS какой-нибудь. Смотрите, если
для проверки некой гипотезы, то, в принципе, вам не обязательно устанавливать определенный ОС, да, определенную операционную систему. Вы можете это на винде накидать и так далее. Но смотрите, это все зависит от того, с какой операционной системой вы работаете лучше всего. Если вы не знаете хорошо ни того, ни этого, то да, я посоветовал бы вам Linux сразу же. Если вы с Windows обращаетесь и Windows сервером намного лучше, чем с Linux, то почему бы и не попробовать на нем? Там, где вам не будет хватать, по вашему усмотрению, да, винды, вы посмотрите альтернативу в виде, ну, Unix-овых там решений. Вот, поэтому смотрите, есть такой принцип программирования keep it simple, да, если я аббревиатуру KISS с двумя S, keep it simple, stupid. Делайте все проще. Если у вас некая гипотеза сейчас, проверьте ее с минимальными затратами. Если у вас есть винда, проверьте на винде. Если винды не будет хватать, то перейдете на Unix. Вот, как-то так. Я работаю на Ubuntu. Спасибо. Пожалуйста. Насчет, смотрите, ребята, если у вас есть желание сделать pet project, вы прям можете сейчас обсудить формат, как мы с вами поработаем, то с удовольствием доведем с вами до конца любой ваш проект, такой простенький, и зарелизим его на продакшн. Да. Можно вопрос, кстати, по поводу линков, вот, где вы с колеса группы организовывали подкаст, далее, не знаю, где-нибудь там. Да-да-да. Спасибо. Да, вы можете зайти в аккаунт в Инстаграме «Колеса групп», и там в списках есть «Coffee and Cod», ведет ее Кристина Никулина. Вот, там есть много эпизодов по продуктам, по дизайну и по программированию. Там, где Python, там я. Да. И ваш Telegram, если он не сложный, какие-то, не знаю. Telegram, да, без проблем. Минутку. В чат напишите, пожалуйста. Да. Он так коротко называется Рауанский. Многие считают, как Райский, но он Рауанский на самом деле. Вот, смотрите, у нас есть чатик python.kz, где мне более привычно общаться и делать, наверное, некие воркшопы. Вот, если что, добавляйте туда, планирую там делать более детальные воркшопы по работе потреблению памяти, по принципу программирования, про паттерны и так далее. Вот, это более такие углубленные моменты, и всегда welcome. А чат сам где находится, вот это именно Python group или чат? В Телеграме просто наберите python.kz, там человек 900 вроде бы, но активный там человек 50, наверное. Вот. Давайте я вам расскажу, вообще, где применяется сам Python, почему именно Python. Есть такое понятие, как машинное обучение и data science, работа с данными. И сейчас де-факто стандартный инструмент по работе с машинным обучением и с данными – это Python. Например, в колесах, в компании «Колеса», где вот мы сейчас в офисе в красивом сидим, у нас есть отдел Research and Development, где мы изучаем данные и на основе них делаем разработку. У нас есть так называемая автомодерация, есть рекомендательная система для определенного пользователя, и в зависимости от ваших предпочтений мы делаем некое машинное обучение на питоне, которое вам говорит, что, возможно, вам будет интересно вот это объявление похожее, да, и соседние категории. То есть принцип YouTube, когда вы заходите на YouTube, на главной страничке, если вы видите там рекомендации по вашим предпочтениям или по тому, что вы наверняка смотрели и посмотрели бы. Это все машинное обучение, оно изучает ваше поведение и на основе этого делает некую гипотезу.
Все это делается на питоне сейчас. Поэтому, если вы некий медик, да, если вы специалист по работе с данными, то питон — то, что вам нужно. Вот, ребята, у вас там человек 13, можете любой вопрос задавать. Там все равно потом вырежут часть, можно потупить немножко. Здравствуйте, вы слышите меня? Да, привет, я вас слышу. Можно, пожалуйста, у меня вопрос? Вы когда делали программку про собачек, я немножко не поняла. Откройте, пожалуйста, папку dog.html. Давайте, минутку. Ну, программу писали. Минуточку. Ага. Я вот не поняла насчет программы Message. Почему она там? Это easy. Смотрите, я сейчас покажу вам сам API. Это на самом деле up to разработчику самого API. Как он назовет вот этот ключ, с тем вы и будете работать. Минутку. А вот если посмотрите на мой экран, то есть некий URL, по которому они обязуются вам выдавать вот такой вот формат сообщений. И у них он называется message. На самом деле я бы назвал его просто URL или link. Вот. Если бы здесь, допустим, был не message, а link, то мы сделали бы там doc.dat.link. Это понятно? Да, все, спасибо. Спасибо за вопрос. Да, пожалуйста. Смотрите, само понятие как API, оно это публичное обращение или публичный контракт с неким сторонним сервисом. Например, EGOV. Если вы хотите брать у них некие данные у себя на Каспи приложении, вы разработчик Каспи, да, то вы обязуетесь работать по некому контракту API. Если они назвали вот этот ключ message и там передают URL, то они, ну, как бы, по-хорошему не должны его менять никогда. Почему? Потому что другие сервисы привязаны к ним. То есть, если они поменяют у себя, а вы с ним работаете, то у вас приложение поломается. Поэтому заранее нужно, ну, правильно называть их семантически. Вот. Там еще вопрос. Будет же запись этого воркшопа, правильно? Да, будет, но мне хотелось бы, чтобы его не было. Да, конечно, будет. Не, ну, в плане, если мы будем делать потом, чтобы можно было посмотреть. Да, смотрите, я бы вам советовал даже не потом, я бы советовал бы вам сделать это буквально начать завтра и захендлить на этой неделе, чтобы в памяти было свежо, и у вас была некая ачивка, да, некая победа. Маленькая, которая вас вдохновила бы на что-то. То есть у вас есть некое приложение, ваш предпроект, который вы сделали буквально за день и два, которым вы могли бы поделиться с миром. Это помимо опыта, это, знаете, такой эмоциональный, скажем так, эндорфин. То есть вы говорите себе, о, да, это как будто я марафон там финишировал, там, не знаю, или 10 километров пробежал, типа того. То есть ачивка, да, для вас, что-то новое, что вы добились. Что-то, что казалось сложным, и вы сделали, если коротко. Ван, если вам не сложно, а можете, пожалуйста, аккаунт группы Python скинуть? Я почему-то сейчас в телеке не могу найти. А давайте я посмотрю. Если вам не сложно. Спасибо. Подумайте, ребята, если есть вопросы, любые, в принципе, про индустрию программирования, то можете тоже спрашивать. Если нет, то мы можем закончить. И давайте я вам, наверное, линк тоже скину на Coffee and Code. Да, вот вам линк на подкаст, на Coffee and Code. Наверное, в первую очередь начать с него и дальше смотреть. Но у меня все, ребят.
Нет, наверное. Спасибо вам большое. Пожалуйста, если что, пишите в Telegram.